Дмитрий, вот такой вопрос от нашего центра, как вам как партнеру, как эксперту компании KYB. Бывают обращения, редкие, но бывают, что амортизатор поставили, застучал, взяли другой такой же, новый поставили, опять застучал, ну и некоторое разочарование. Вот, ребят, что вы вообще ответите на это? Ну да, действительно, мы сталкиваемся периодически с такими обращениями. Как правило, при разборе ситуации более подробным, при исследовании применимости детали, при исследовании факторов, условий установки, имеется в виду соблюдение технологии, мы находим проблемы. Обычно проблема заключается, если вы упомянули про стук, проблема заключается в некорректном подборе. Когда, посмотрев в полглаза на каталог, специалист сервиса, специалист магазина выбирает неверный артикул. И, например, схожие по размеру амортизаторы или даже предназначенные для соплатформенных автомобилей часто могут иметь различные демпфирующие характеристики. В таком случае при использовании, например, усиленных пружин на пакете плохих дорог, если мы возьмем автомобили, адаптированные для России, будет на амортизаторах для стандартной подвески недостаток хода отбоя, недостаток демпфирующего усилия на ходе отбоя, что приведет к возникновению стуков. И это очень частая проблема именно в такого рода обращениях. Но мы их фиксируем крайне редко, а обращения по непосредственно касающиеся качества деталей, вызывающие стук, это практически исчезающая вероятность возникновения таких историй. То есть статистика говорит о том, что амортизатор сам по себе стучит, если правильно подобран и правильно установлен, то стук возникает только в той ситуации, когда присутствует существенная потеря амортизационной жидкости. Переходя к вопросу течи амортизаторов установленных, также действительно такие нарекания возникают периодически, и 99% исследованных нами амортизаторов, возвращаемых в такой ситуации по браку, имеют повреждения на штоке. Даже в рамках каких-то конкурсных мероприятий мы видим, что специалисты, верящие в себя и участвующие в конкурсах, могут допускать такие фатальные ошибки, как использование неспециализированного инструмента, вроде бы в нерабочей зоне штока. То есть это всевозможные захваты, инструменты типа плоскогубцев или раздвижных пассатижей. В общем, классические гаражные ошибки тоже не обходят стороной и профессиональных специалистов сервиса. Также бывают нюансы, особенно при долгосрочной эксплуатации, связанные с несоблюдением технологии ремонта, рекомендованных автопроизводителем. Например, замена определенных крепежных элементов, потому что вытянутые болты крепления не обеспечивают нужный момент затяжки, что приводит со временем к образованию люфта, например, в верхней опоре, в креплении стойки к поворотному кулаку и другие похожие проблемы. Все вместе это такой комплекс того, что мы называем качество подбора, качество установки. Оно напрямую связано с ощущением качества в целом от проведенного ремонта автомобиля и не всегда имеет причины в качестве продукции. Поэтому очень важно каждый случай расследовать. Наша служба технической поддержки на страже таких проблем. И действительно некоторые единичные производственные проблемы также мы оперативно решаем, оперативно устраняем с нашими заводами, со всеми инженерными службами.